Ну вот я шел по лесу, наткнулся на какое-то вот непонятное сооружение. Такая вот труба стоит. Здесь болото, камышами заросло все. Вокруг сплошной лес. Давайте посмотрим, что там внутри. Ничего там нет, обычные железные трубы. А вот дальше вход в какое-то подземелье, бункер такой вот нашел. Вот посмотрим, что там есть в этом бункере. Построен, по-видимому, давно, основательно, бетонные плиты. Вот. Так, здесь, по-видимому, даже было электричество когда-то проведено. Да, точно. Но провода уже все посрезали. Такие железные двери. О! Это что, на случай ядерной войны? Похоже, что да. Вторая дверь. Тоже металлическая. Есть какая-то вентиляция. Сверху идут провода. Третья дверь. Но она уже здесь какой-то, похоже, фильтр, что ли, стоял воздушный, или глазок какой-то тоже с застовами. На стене довольно-таки современные полофоны, проводка. Так, что там дальше? Дальше попадаем в какой-то такой туннель бетонный. С потолка капает. Но здесь, похоже, ничего интересного нет. Для чего вот эти трубы? Скорее всего, вентиляция. Эх, тут такое. На потолке конденсат, вода капает. Снизу сделано досками, грамотно так, чтобы по воде не ходить, чтобы было сухо. Вот тут даже розетка есть. Ничего себе, где-то в глухом лесу найти розетку. Офигеть. Так. А это вот, по-видимому, какая-то сигнализация, но она не работает, оторвана. Да, ну крепление, конечно, мощное здесь. 3 стальные двери. Смотрите, толщина стали. Это не просто железная. Толстая сталь, бронеплита такая вот стальная. Вот такой я здесь обнаружил бункер подземный. Вокруг лес. Ну ладно, ну все, на этом, пожалуй, закончу экскурсию по бункеру.